Я всех приветствую, подписчиков, зрителей. Сегодня у нас дружественная рыбалка с тетей Светой на 2 лодках. Взяли с собой много снаряжения. На рыбалке хотим устроить пикник, а возможно и остаться с ночевкой. Взяли с собой вот такой холодильник автомобильный, который морозит аж до минус 20 градусов. Реальная морозилка. Это небольшой холодильник Art-Elf на 30 литров. Еще есть на 40 и 50. Питается он от обычной домашней сети через адаптер, а также в машине от прикуривателя. Шнур 3,5 метра реально позволяет разместить его в багажнике и протащить провод. Полная свобода. Его основное преимущество – бесшумный компрессор, низкое потребление энергии и глубокая заморозка. Даже в жару плюс 40. Морозит он до минус 20 градусов. Удобное управление позволяет настроить температуру комфортную для ваших продуктов. У меня тут сейчас реальная морозилка с котлетами. Есть 2 вместительные камеры. Одна морозилка, другая холодильник. В каждой разные температуры для продуктов. Очень приятный прочный корпус, эргономичные ручки и крышка-подстаканник. Позаботились и об экономии аккумулятора машины. Есть защита от разряда. Можно выбрать одну из 3 ступеней защиты. Холодильник умный, имеет функцию памяти. При отключении он все запомнит и потом возобновит работу по прежним настройкам. Я брал этот холодильник уже в несколько поездок, и впечатления только положительные. Всем рекомендую по ссылке в описании. Ну вот, отчаливаю потихоньку. На вот это чудесное озеро. За теплолюбивой мирной рыбой семейства карповых, и хочется ее поймать прямо под камышами в самом ее домике, и поэтому плыву сейчас именно туда. Можно даже развороты делать классные. Вот такие вот. Электромоторчик работает отлично. Аккумулятор у меня 27 ампер-час, небольшой. Но, тем не менее, скорость развивается 6 км в час, засекал максимальная. Моторчик Nisus 40 ЛБС. Есть еще 50 помощнее, но он уже совсем на крупные лодки. А этот способен тянуть до 6 человек, лодку до 6 метров заявлено. Так, ну все, тут уже начинается трава. Надо быть поаккуратней. Включаю обратную скорость, чтобы подгрести куда нужно. Можно вообще веслами не пользоваться. Так, куда-нибудь надо встать. Глубина неплохая, 2 метра. Все, пустил 2 якоря. Так, фиксирую классическим образом. Растягиваю лодку. Единственное, непривычно, что с электродвигателем рыбачить нужно сбоку все-таки, а не там. Что там у меня камера обычно стояла. Вот такое местечко. Здесь окно камышовое такое классное, как полуостров идет. Уже как-то тут рыбачил давно. Рыбачить буду я на компакты. Это мои удочки карасямбы. 60 сантиметров сложенные. Есть черные, есть с росписью. Любой, какой хотите. Все это под видео можете найти информацию. Вам отправляю, делаю. Самое главное накормить. Вот таким вот интересным составом. Кориандр, конопля, зеленоватый. Делфи лещевые серии, они прям универсальны. Просто интересно, как сработает зеленый корм конопляный. Сейчас и сладкие работают корма, в принципе, но уже можно и пробовать такие прохладные. Залью вот такой аромой зеленой, конопляной. Да, запах, конечно, интересный. Все такое зеленое. Необычный корм получается.
Вот такая зеленая прикормка с разными частицами. Пахнет просто интересно, ярко. Коноплей, кориандром, усилена аромой, которая, кстати, очень концентрирована и надолго ее хватает. Туманчик, озеро красивое, все замечательно. Эх, на другой стороне что? Тут мне больше нравится, конечно. Видно все лучше. Наверное, здесь буду рыбачить. Так, накормлю. Такое окно метр на метр, чтобы было закормлено. Побольше. О, ну вот только здесь прикормил. Вы смотрите, что творится. Обалдеть. Что-то сумасшедшее. У меня подсак еще даже не разложен. Все, лодку повело. Адреналин утренний начинается. Так. Подсак, подсак, подсак. Это да. Я еще не успел толком все настроить, глубину. Только буквально прикормку подсыпал, как будто бы он там стоял. А на той стороне, пока настраивал, ничего не происходило. А тут, видимо, поглубже. И он хапнул. Так, удочка вяжет, смотрите сами как. Можно, в принципе, ничего не делать и держать. Там сейчас поводка нет, все на основе, можно и порезче выводить. Ой, красавчик. Красавчик на тесто. Закилушник сразу же попался. Вот это тесто меня уже прям порадовало, несколько рыбалок. Но чуть плотнее и очень яркое. Вот красный нравится ему. Ну и с желтым тоже очень ярко все это на траве видно. Может, добьет кто-нибудь еще. О, ну реально есть. Обалдеть. Как по заказу. Так, этот влево идет. Это лучше. Лучше сразу в подсак бы. Да. Вот такой вот лысый карась. Хороший такой же. Эх, садок небольшой сегодня. Большой я утопил. С лодки он у меня выпал. И все. И найти я его не смог. Так, рыба подошла на корм, очевидно. Да вы смотрите, что делается. Вот это да. Жор, что ли? Все-таки правильную я выбрал сторону.
Прям пока все настраивал, сразу поклевки пошли. Обалденный. Еще лучше, ребята, еще лучше. Просто следом. Сами видите, сколько прошло с заброса. Где-то раз в полчаса кормлю вот такими вот шариками. Примерно как яйцо куриное. И все, нормально получается. Рыба крутится постоянно на точке. Поэтому всегда беру с собой такое все проверенное, максимально рабочее. Это всех снастей здесь касается тоже. Ну видите, что? Вот он, сразу же. Вот тут красивый, побольше чешуи. Мне все-таки больше на вид нравится карпы с чешуей, чем без. Вот так вот. Пошел. Есть. Ничего себе он дал. Че, оторвал, что ли, крючок мне? Нет, смотрите, разнес грузила. И поплавок аж куда-то спустился. Вот это да. Вот это там чистоед оказался. Лютый. Так, стой. Обалдел. Здоровый, похоже. Вылетел, как дельфин. Так. Вот это да. Хорошенький. Это вместо электромотора лодку разворачивает. Очень боевой красавец. Такой прям, да, бодрый. Карпуха. Стартанул очень красиво. Вот то ли дело, да? Да, Гребем все время, гребем что-то. можно и поспать. А тут вон прям. Еще заряда очень много. Че, Леха, уже почти готово, да? Чуть-чуть еще. Слюньки уже. От такого запаха слюньки уже бегут. Разложу я сейчас походную сумку. Приобретал в начале сезона еще. И не пожалел. У нас скоро горячую воду отключат на 2 недели, так что будем мыться на рыбалке. Взял себе, потому что ездим иногда на ночевки, на дальние рыбалки. Здесь комфортный душ, такой прям максимально мощный напор. Смотрите, для походного душа из канистры это просто напорище. Специальный насос электрический, USB душ называется. Это заряжается система. Вкупе с душем получается универсальный комплекс для гигиены походной. Помнишь, ездили когда за сазаном? Голимое поле. И вот, ребят, стыдно признаться, но негде было. А теперь мы
Теперь в хоть любом куда. поле, как говорится, сяду, далеко меня видать. А тут можно спрятаться. Можно искупаться. Тетя Света сейчас так и сделает, я думаю. Ништяк! Классно! У-у-у! Также себе, кстати, поставил от друга биотуалет в гараж. О, какие шашлычки. Мощные. Что-то даже много для тарелок. А помнишь, мы ездили с тобой за большим карпом? Куда-то, черти куда, поехали по грязюке, по пылюке, по Да полям. мы что-то искали часа 3, по-моему, или 4. Мелкий И в окунь. итоге я, короче, психую, вот уже утро, вот уже рассвет, никакого карпа нет. Думаю, пойду-ка я его попугаю погоняю. Короче, сходу бах в воду поплавала. Говорю, сейчас, Леха, кричу ему, говорю, Леха, сейчас я тебе посажу карпа. Леха такой выматывать уже, ну все, домой. Бах, карп сидит. А я еще нырнула, типа как будто тебе под это крючок сейчас. А он правда сел. А он там правда. Да, то ли дело здесь рыбалка у нас. Сегодня вообще мы в ударе. Очередной раз убедились, что на нашем месте рыбалка Да. хорошая. Нафиг куда-то ехать, ездить, искать, блин. Тогда тоже, помнишь, все выставляют. Ой, такие сазаны, блин. На Сартлане озеро у нас такое хорошее, блин. Ага, съездили. Приехали, я так понаблюдала, как дед вытаскивал. Остальные 300 Осталь- человек, да, сидят. Остальные просто сидели. Дурдом был. Пусть они не здоровые, но они так тащат, мне кажется, и получше всяких здоровых. Так, пошел. Аж выпрямляет удочку. Красавец. По-моему, самый красивый из всех. Да, однозначно самый. Самый красивый, самый чешуйчатый. Ну, могу сказать смело, что этот корм ей очень понравился. Всей этой рыбе. Потому что после закорма встает просто очень плотно стеной, как будто бы. Ого. Вот это паровоз. Это что такое? Вот это я прилег отдохнуть. Да не тут-то было. Слушайте, это что-то не похоже-то на такого. Может, это трофей засел неожиданно. Так, там трава. Обалдел. Так. Очень хороший. Какой-то совсем зверь. То ли что его лежа вытаскивают так тяжело, кажется. То ли что. Реально он крупнее. Там какой-то монстр вообще. Да правда он крупнее. Обалдеть. Вот это да. Крупный. Полторашечка. Примерно так на глаз. Переживал из-за места, но оно выбрано очень правильно.
небольшая глубина, нет зарослей практически. Ну и, соответственно, логово карпа рядом. Хотя вот здесь уже есть травка, которую периодически он заводит. Вон те острова все поросли травой вокруг, хотя там глубже намного. На самом деле поразительно, почему здесь справа такой же по факту, только это уже берег, как бы полуостров. Почему здесь нет травы, а вот там на обособленном острове на глубине все в зарослях, невозможно закинуть удочку. Утаскивает удочку. Хорошие подошли. Монстры подошли просто. Хорошенькие прям. Тоже по полторашка, наверное. Может, чуть меньше. Просто логово лысых монстров найдено. Полсадка. Спасибо всем за просмотр. Чтобы поддержать канал, берите карасямбы, в описании вся информация. Увидимся на следующих рыбалках и новых видео. Всем пока!